Эльзар Хозирестун. Добрый вечер, Осетия. В прямом эфире наша передача «Добрый вечер, Осетия». И сегодня мой гость, министр строительства, архитектуры и ЖКХ Республики Южная Осетия Эльзаров Константин Иналович. Добрый вечер, Константин Иналович. Добрый вечер, Тамерлан Ефимович. Добрый вечер, зрители. Буквально вас назначили недавно, и вы сейчас приступили к своим обязанностям. С чего вы начали? Еще раз здравствуйте. Спасибо за приглашение. Назначили меня, да, буквально недавно. Прошел ровно месяц, как меня назначили. За этот месяц, конечно, больших успехов мы продемонстрировать бы никак не смогли. Весь этот период ушел на то, чтобы была составлена новая инвестиционная программа. Были проведены встречи с коллегами из Москвы. Они приезжали также и сюда, мы ездили к ним. И на сегодня мы имеем все согласования, и все у нас уже урегулировано в устном формате. И в ближайшее время, я думаю, что с их стороны уже будут подписаны все документы, которые мы здесь согласовали. И после этого мы уже приступим полноценно к строительству объектов инвестиционной программы 2023 года. Константин, скажи, пожалуйста, вот инвестпрограмма, она создается как бы всеми профильными министерствами, которые подают свои заявки. Это надо сделать, это надо сделать. Вы согласны с теми заявками, которые поступили? И вообще инвестпрограмма, она для вас лично приемлема в этом формате, в котором она есть? Или вы хотели бы что-то добавить свое? Всегда, конечно, у каждого министерства были бы свои пожелания, свое мнение. Но так как каждое министерство является таким узкоспециализированным профилем, конечно, мы должны выслушивать все стороны и учитывать все пожелания. Более того, это делалось коллегиально. У нас обычно собирается общий список всех объектов со всех учреждений, ведомств, министерств, со всеми пожеланиями, и только после этого отрабатывается возможность внесения их в инвестпрограмму из общего списка. В общем списке сегодня находится, по-моему, если не ошибаюсь, порядка на 7 миллиардов рублей строительства, запланированное по этому списку. Но по факту мы ежегодно можем осваивать только 1 миллиард 100 миллионов рублей, которые запланированы по линии МПК. Поэтому учесть все пожелания мы, конечно, не можем. И уже методом исключения по мере важности и необходимости остаются те объекты, которые попадают в основной перечень. Остальные тоже никто не вычеркивает, их оставляют для дальнейших инвестиционных программ. Некоторые объекты переходят уже наверное, по 2 инвестпрограммы переходящие. И в этом году тоже у нас оказались объекты, которые перешли, например, в инвестпрограмму следующего года. Я думаю, что такую тенденцию мы изменить не сможем, потому что стоимость работ остается неизменной, общая, фактическая стоимость затрат на объекты из года в год увеличивается. Но в то же время цены тоже меняются. Цены меняются, об этом я и говорю как раз, что увеличивается стоимость объектов строительства. И если мы сегодня вносим в инвестпрограмму объект, который будет строиться через 2 года, то через 2 года эта цена уже бывает не совсем корректна. И когда ее бывает необходимо корректировать, то ввиду того, что сумма, лимит ограничен, нам приходится какой-либо объект переносить на следующий год. И все-таки, как вы считаете, самым приоритетным на сегодняшний день какой объект является? В основном у нас все объекты социального назначения. У нас нет в инвестиционной программе объектов промышленного назначения, которые могли бы, например, улучшить, решить вопрос с трудоустройством. Вот в этом плане все объекты, которые у нас есть, они, конечно, тоже подразумевают дополнительные рабочие места. Например, в этом году мы планируем завершить работы по детскому лагерю. И, конечно, там будут работать сотрудники, которые будут трудоустроены. Но, тем не менее, хотелось бы, чтобы в республике наконец-то начали строить объекты промышленного характера. Вот давайте с этого объекта начнем. Вы его сами упомянули, детский лагерь. То есть, это детский лагерь открывается когда?
Детский лагерь откроется летом следующего года. То есть в этом году вы его начнет. сдаете и приготавливаете к следующему году? Так? В этом году мы закончим работы, и в следующем году небольшой остаток суммы, переходящий с этого года, он будет закрыт по мере сдачи объекта в эксплуатацию. То есть комиссия пройдет, проверит все это уже в следующем году. Это будет, наверное, февраль-март месяц, и будет полностью вести подготовка к началу летнего сезона для детского лагеря. На чем балансе он будет стоять? Скорее всего, это будет все-таки Минобразование, но конкретно пока мы не можем это определить. Он будет круглогодичным? Нет, он рассчитан только на летний период. А почему не круглогодичным? Ничего нам не мешает эксплуатировать его круглогодично, но как детский лагерь он может функционировать только летом, потому что все остальное время идет учебный процесс. И уже, может быть, предложит Министерство образования какие-то свои мысли в этом направлении, чтобы использовать его круглогодично. То есть я просто с этим учетом, что если это капитальное строительство, да, и если возможность есть, чтобы он был круглогодичным, то не будет ли просто как бы таким упущением, что только 3 месяца он будет работать, а остальные 9 месяцев он будет закрыт? Система отопления готова ко всему. Да, я То есть говорю, все, да. что там построено, оно построено для круглогодичной эксплуатации. Но дело в том, что сама эксплуатация к Минстрою отношения не имеет, Это понятно. поэтому я не могу ручаться за то, чтобы он работал круглогодично. Мы для этого сделали все возможное. Проект подразумевает полностью круглогодичное использование. То есть в этом году наши дети пока будут как бы дома сидеть, но в следующий год это уже могут спокойно посещать уже этот лагерь. Официальная сдача лагеря будет весной следующего года. Это уже хорошо. И вопрос по поводу, самый главный вопрос, квартирный вопрос, который поссорил всех со всеми. Я рад, что в этом вопросе мы тоже являемся только застройщиками, а не распределителями всего этого. И по квартирному вопросу в прошлом году, в конце 2022 года, были сданы 150 квартир Министерством строительства. В этом году планируется сдача еще одного 75-квартирного дома. И в следующем году на том же месте, на улице Осетинской, на Росдартекстильками, Душебенота, подразумевается строительство еще одного корпуса, тоже 75-квартирного. И в результате, и все на этом закончится, или в инвестпрограмме уже можно предусмотреть еще? Конечно, мы можем дальше уже работать по вопросу инвестпрограммы. Это будет все дальше согласовываться с нашими коллегами, с кураторами из Москвы. И все объекты, которые мы сможем обосновать их необходимость, они, конечно, будут внесены в инвестиционную программу. Но на сегодня у нас план подразумевает только 3 года, и на эти 3 года у нас ежегодно сдача по 75 квартир в этом плане. И эти переходящие, вот, то есть в этом году мы сдаем только переходящие, да? В этом году мы сдаем квартиру, которая начата в прошлом году, и она завершится в этом году, к концу года. И в следующем году начнется строительство вновь 75 квартир, даже 2. Вопрос по Исаака Харебова, там тоже 75-квартирный дом, который тоже начнется в следующем году. Это следующий год все-таки будет или в этом году? В этом году слишком много моментов, которые мы не могли решить, но тем не менее по инвестпрограмме дом подразумевал 3-летнее строительство, и в этом году по проекту должно было закладываться только снос и фундамент. И так как это работы всего 1,5-2 месяцев, мы решили, что нет необходимости 3 года смотреть на котлован, и считаем лучше начать строительство в следующем году. Чтобы сразу начать с котлована и пошло уже строительство. Чтобы не останавливаясь, продолжить дальше. И сколько времени это может занять? Конец так и будет 2025 года. Конец 25 строительства. года. А жильцы куда будут переселены? Вопрос по жильцам, я думаю, в ближайшее время с горисполкомом опять будет, с администрацией города, будет решаться с администрацией города. И я думаю, уже по результатам их встреч мы будем судить о том, куда их дальше размещать.
То есть по данному вопросу я пока не могу ничего сказать. Я консультировался с главой администрации, спрашивал его о результатах прошлых встреч, и пока у них конкретных результатов нету, потому что сколько людей, столько мнений. И из всех мнений они сейчас отрабатывают каждый вариант, и уже когда придут к конечному варианту, тогда они нас поставят в известность. Скажите, пожалуйста, вторая школа, когда начнет строительство? Вторая школа тоже запланирована на начало в следующем году, и сейчас мы уже отработали вопрос размещения помещений, отработали с директором школы, пришли к общему мнению. В принципе, я думаю, у нас там никаких спорных моментов не возникает. План будет здания изменен, он не будет соответствовать тому, что есть сегодня. И я думаю, что тот план будет гораздо комфортнее, удобнее и для учащихся, и для преподавателей. То есть он будет более расширенный, да? Да, площадь тоже увеличилась, хотя территория очень маленькая. Строителям будет очень тяжело там работать. Сейчас звонок и поговорим дальше. Алло. Alo, salam əvət. Salam. Farsda məmis. Mezunun adresu Уйфələ. Лермонтова, Венгел, 50 номер, Хажарис, бывшее общежитие кирпичного завода. Махави шарджет هستم. اما اردک پرختایلا و 10 года народ выстой и возьма солнечными. И 2 منن قوم سارسтой кой хажар. На модерн нише на сарстой. اما هاوش вопрос تنگ ایتکنه. شما دیسکنه. شما جین دارتر. Абоны юнгдарнын нише на решат кененч на вопрос микашера. Бузбек фарсайтахе. وش خجار جابخ زونن وش ونگل قومل کتون دساج دیونگ ما زونن وش خجار ایدار که ایدار تشرجت ایدار زونن فلا مخما وش فرستوات چگم بنتون مخما نو مخن نقد تاگو سارازن خجار سراس پردلینه قیقاگن مخما نخواه اوی گنانی قیقاگن در نو فلا مخن درفتن чундер, то мохен дарофтаун чундер. Фала ушева просто из жилищниками все каше куса горис полкома маскот чоккане каман хаят канжесте уше хажартай мохкадун сдават канам умай. Маммагаска ва қаваттар амбар дотма администрацияима ва форстаскот чокканот. Forsto dime megaskjolme sa хажарсын qoma nepərqlasda көшіп жүрдім. Сарысты көй нүк хажар. Инвест программа бақауқта қам қабаристы. На уше бната джена бақауқта ашияз дар ринназ дар ашыр тазы мидакши инвест программай урдам джена нише бақауди уше бнатма. من مگس که نبانو آقاده که نموش فارستایل در اومن مدارت در اوش استرویکات شوجسته اوش خجرتا مای جستم может че каше дар канану джени фароз дар канан бнотай фаивен виктор фалал уша qottaqawas kutchak канан администрацияима се мажур джнан уже вифаста ма кадза гойшто са приоритетта сварой уша хажарал вадл мохтар архайжстам журжстам на урас эмбалтима шамай уша qottaqta oskutchak канан ма канану джени сможет тазма пахауш хажардан Алоз дар инвест программа корректировка канан бойдоинч. Виваим бойдо канут аз карун, канут аз райдан. Ваим бойдо аз дуа хаттар я райдан дар я карун дар. Мамагас ка уш фарстата ис сисан журансел وجيني فلقوم اوام شتى وش فرستاتل شما جواب کنم ما آلر دیگه در بیره تخست خجرت تایی بیره کشه در تجی سابراشینی تا ما وش پریاریتت تا تر مخ میورم کشه جو فتجاگای کشه جو سفسته ما شمای ممگس که تخین ولدر ما نقنی رستوندر وش فرستاسی سم نقمی کراری نقوارزم Паргав Зарнаудайт, я растаджефеттунес проект застройки города в сторону севера. Маджавадитен штар микрорайон, яхи школатима, яхи стадионима, фала уше градостроительный план, офтана ходжа арастершеди,
Meldort terkvast nolsha. Mamana gorate olekome dar oguram benatta kamshe sorozam. Fala mochne hoster. Parin ognau, rostodoid, jurdam nakam mikrorajon ksorostoy koima. Ол комментарий дойт хашар. Юген жөнө сарозо кодиме жол комментарий дойт. Уже фоточеме жергедар куттойт, школадар сарозтой көме, равдондундар сарозтой көсвалаттар. Идарафта фала фастама раздахам дикок школама. Уж свалатта камуджастисты хабарсын исуш охра хабар. Напломнагаска строительство должно начаться в мае следующего года. Это практически период, когда школьники завершают учебу. В тот период мы начнем подготовительные работы. В конце мая, я думаю, что мы уже приступим к котловану, когда школьников уже распустят после последнего звонка. И за летние месяцы мы рассчитываем завершить работы по каркасу, чтобы основные тяжелые работы Дальше планируется, что все дети будут учиться во второй части здания. И, насколько я понимаю по разговорам с директором школы, та часть позволяет их разместить в 2 смены. Да, будет тесно, но я думаю, что это того стоит, да, чтобы потерпеть и потом ходить в новую красивую школу. У нас опять звонок. Алло. Алло. Усавам. Mana 26 комиссаров Лангайста, а 22 год я чувствую, что инвестпрограмма Бохауджи там что на эксторожде статинга второго баранами. Венге кучанусы моха, венге. О. Мата 23 дерна Бохауджи там маматенк. На 24 хотя бы Бохауджи. Ой, могу вас обрадовать, 24-й Бохауджин. Ашьязным народит, ашьязджа Кавказский венг. Если бы мы параллельно вели работы на 26 комиссарах и на Кавказской, вот строитель тадар Караджи Пегдарт, только мамацен выезди серместер революции венгма. Приоритет там Гаска, ввиду того, что 26 комиссаров как бы тупиковая, то есть она с обоих сторон выходит на улицу революции. Витахан в приоритете води Кавказский венг, ма Ашьяз мог создавать, конечно, там Кавказский венг, ма и на размерах есть там 26 комиссаров. В одном районе просто одновременно ввести работы по всем улицам, это полностью парализует весь район. Нающая проблема это Шарджитандармова, Витахан, мы стараемся немножко дистанцировать объекты друг от друга, именно вот по такой схеме Бахассам Байдаем в очередность. Константин, а не получится ли у нас так, что вот это дистанцирование у нас получится вторая школа и дом, они находятся через улицу? И как вы собираетесь вот этот вопрос решить, потому что и там снос, и здесь снос, и там котлован, и здесь котлован. И вопрос, который меня всегда тревожит. Дети, стройка, безопасность детей. То, что я говорю по поводу дистанцирования улиц, это касаемо именно благоустройства улиц, да. Потому что там перекрывается вся улица и неудобство создается всем жильцам. В данном же случае это небольшая застройка, которая находится на одном месте, то есть это не на протяжении всей улицы. И несмотря на то, что они находятся рядом, там будет работать в основном это башенные краны, это техника, которая на месте, то есть она не передвигается. Там подъехали, подвезли технику, подвезли материал, а работы проводятся на одной кучной застройке. И они друг другу мешать в данном случае не будут. Тем более, что Исака подразумевает расположение кранов и всего остального внутри дворов. Там основная часть здания находится не на улице Исака. Там один подъезд будет по улице Исака, и остальные 3 подъезда они будут находиться во второй части внутреннего здания, то есть в глубине. Поэтому мешать они друг другу не будут. По поводу школьников, да, это нужно будет ограничивать
подходы, наверное, заборы будут стоять, какие-то навесы, чтобы, не дай бог, там ничего не произошло, не упало сверху. В общем, все, что касается техники безопасности подрядчика, мы обяжем к тому, чтобы это все Это обязательно, соблюдалось. потому что иначе конечно. это будет просто нарушение всех правил. Более того, я думаю, что там нужно будет даже кого-то из строителей как дежурного держать, потому что не всегда забор является препятствием для детей. Ребенка, да. Перемахнул через забор и Да, побежал по да. стройке. Там же интереснее. Да, вот в этом плане. То, что мы надеемся на это, что вся техника безопасности будет соблюдена вот в этом С радиусе. подрядчика будет полный спрос за все это, и это будет контролироваться, я думаю, всеми По инстанциями. поводу архитектурного его вида, все-таки этой школы, он останется также вот в каком формате будет, или же что-то будет другое? Внешний вид еще не определен окончательно, он сейчас тоже согласовывается. С первым этапом согласования являлось У нас именно... опять звонок, давайте послушаем. Алло, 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 Хусам. алло, добрый вечер. Добрый. Добрый. У меня вопрос. Да, вовсе. Мене лункта тхайжура инвест программама кашо табаков удома 8 на 4 переулок Бахауджени 8 июня, 4 переулок. 25 года до 25 года. Так, Восьмого на 4 еще переулок. раз день. Так, 8 июня здесь 5-й переулок, да, 6-й переулок, 4 переулок. 4-й переулок, Джинай. Нет, 8 на 4 переулок. Кавасинский, Лангай, Гацелалдару, 4 переулок. Так, не могу вспомнить, где 4-й переулок, но нет, 24-й Азаджис, 5-й и 6-й переулок. И, к сожалению, 4-го переулка у нас в списке нет. Но он будет занесен, я так думаю. Насколько я помню, это очень маленький переулок. Тупик на Дивше переулок. Тупик, да. Вода Васильская, Бомбарстон. следующий Вивальяву. Там очень маленький объем, чтобы его вносить в инвестпрограмму, но За счет города. я думаю, что это можно даже своими силами осилить. С переулок Кадекянен, там, по-моему, метров 30 в одну сторону, и потом поворот идет там метров 15 в другую. То есть 30-40 метров общей длины. Я думаю, что можно будет осилить и собственными силами. Ну, качественно, я еще раз схожу, Рогайджина, Танушардеге, Отчегани Хсазов доз зуш переулок Манабоштан. Мы по качествам и будем иметь в виду. И еще у нас был вопрос по поводу железнодорожной улицы. Она есть. Она есть, попала конечно. Она одна из не маленькая улица, поэтому так. Это какой год у нас? Железнодорожная улица, это у нас все-таки 25-й год. Вот жители просят, нельзя ли сделать просто хотя бы отсыпку этой улицы, чтобы просто непролазная грязь бывает во время дождя. Этими работами именно город занимается. Мы внутри города сами обслуживанием не занимаемся. И сейчас как раз, я думаю, в течение месяца решится вопрос по организации, которая выполняет эти работы, потому что она сейчас испытывает там небольшие трудности, и администрация города сейчас занимается вопросом согласования проведения таких работ с дорожниками республики. И, возможно, если они к чему-то придут, то, скорее всего, у администрации появится дополнительная возможность привлечения специалистов к этим работам. И я думаю, что в течение месяца они уже определятся с этим вопросом, и дальше этот вопрос будет решаться уже в рамках администрации Скажите, города. самый большой отрезок уже сделан, да, в сторону Синагура? Или еще нужно проделать работу? Ее делают не частями, ее делают по видам работ. То есть в прошлом году преимущественно сделали все бетонные работы, потом начали дорожную отсыпку по Синагурской дороге.
В этом году, также еще 2 моста было сделано, и в этом году планируется завершение этих 2 мостов. Они сейчас собраны несущие конструкции, но они не благоустроены еще. И эти работы будут завершены в этом году. Также мы еще решили один мост, который был внесен в ремонтный мост, в этом году его построить как новый мост, чтобы он был идентичен тем, которые построили. У нас опять звонок. Алло. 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 Усам. Алло. Визат ахур. Мамай сохафар. Алло. Усам. خجر من продукта камера варуни меннай. Соц реверсу мамляк витанес куттак куттак хадганани сэр. Адмисарай сару. Ви кашра шабсу. Алло. Алло, Усам. Кашра шабут. Алло. Сатикаре. Сатикара шабут смаха. О. ما خجری سوه خجر من نیسوی سالا نسود نفرازونه عمر در تو مملکی تنس بکر دانت بابام زخابا کد؟ مامی تو ولیده میخوایلونا یخات ما؟ مامی تو ولیده میخوایلونا مامی تو ولیده میخوایلونا ما администрация дал дарыстан саты кадай. Бомбарстон, форста Бомбарстон. Бузбек? Ну, я думаю, что это надо просто адресовать главе администрации района. Помочь в данном вопросе Минстрой, увы, не может, но довести до нужных лиц, я думаю, у нас получится. Я думаю, что да, надо довести, чтобы они просто хотя бы проехали, ознакомились с ситуацией, и, может быть, чем бы помогли там же на месте, решили этот вопрос. На самом деле, нужно решать вот такие вопросы. Константин, вернемся к архитектурному облику нашего города. Имеется в виду, мы начали со 2-й школы, мы его не закончили. То есть, есть ли у нас какие-нибудь эскизы уже внешнего вида школы? Нет, по школе мы только первый этап закончили, это именно размещение помещений. Теперь этот вопрос уже согласован, теперь мы переходим именно к следующему этапу, это внешний вид, там уже есть какие-то эскизы, но по ним еще согласований нету. То есть как только все возможные варианты будут сделаны, проектировщики вновь проведут встречу с непосредственно людьми, которых это касается в первую очередь, в том числе там Ольга Александровна, которая сама участвует во всех этих процессах, то есть мы ее вызываем в периоды, когда приезжают проектировщики уже с готовыми результатами, мы ее вызываем, все это время она находится постоянно дистанционно с ними на связи, все эти моменты, которые у них мысли возникают, они согласовывают с ней, и я надеюсь, что внешний вид благодаря этому будет у этой школы очень хороший. У нас опять звонок. Алло. Алло. Алло, Хусаман. Все, звонок сорвался. Константин, давайте поговорим о старом мосте. Мост старый, который стал притчей языцах, который вызывал очень много споров, конфликтных ситуаций в этом плане, что нужно сносить, не нужно сносить, снесли. Дальше как будет разворачиваться ситуация? Перед Новым годом прошел снос этого моста, и с Нового года приступили к работам. В конце года привезли технику, может быть, она не самая лучшая, я думаю, что даже, может быть, даже хуже, чем не самая лучшая, но тем не менее это единственная техника, которую было возможно провести через нашу дорогу, через Транскам. Потому что современная техника, она габаритами в 2,5 раза больше, чем той, что работает здесь. Ну, правда, они в 2,5-3 раза и быстрее, чем та, которая работает здесь.
Но, увы, возможности провести через Транскам такую негабаритную большую технику у нас нету, и в принципе она почти невозможна. Отрабатываются последние варианты, там еще какие-то появились. И если это получится, то сюда доставят все-таки более мощную технику. Но тем не менее, по плану строительства мост подразумевал двухлетнее строительство. Оно должно было начаться летом, и все подземные работы должны были завершиться к концу года. Это период, когда вода в наименьшей активности, и она позволяет работать строителям полноценно. Ну, так получилось, что на тот период слишком много было споров, слишком много разногласий по поводу сноса этого моста. И тот период, лучшее время для строительства было упущено. Сейчас я бы не сказал, что вода нас очень подводит, потому что мы перешли на другую сторону и продолжаем работать на другой стороне. То есть Еренкусинч Фаллокфорс. Работы ведутся, под каждую опору должно быть 8 свай, и сейчас сделано свай со стороны города 5, и 5 сделано со стороны Фаллокфорса. Файнарта своем оджикаю северный форстер, инна форстер, и плюс центральный. У нас звонок, сейчас продолжим. Алло, Алло. Усам? Салам алейкум. Салам, салам. Мене машидар вопрос ротом фанде Табуавси. водуна. Табуавси, Кусам. Кусак лаганер тамайныз мабафиде офта гананисе. Видена нефала кашер канкуса. Мене фандактер asfalt kanens köşmit kaltı köş arıstı. Mesela zararım ben ne bafıstı. Seslerle de karşı karındır ne kavet. Бузник форстета хай. Если мы хотим тоже. Не знаю, я сейчас уже больше месяца не владею ситуацией, что там в дорожном управлении, но очень странно. Ну, газай фастама Олекостер in январь-февраль знамотан комитета, дорожный комитета. И за тот период все объемы были поданы, все объемы подписаны и деньги оплачены. Был момент в феврале месяце, да, там была задержка порядка до 2 месяцев, но, насколько я знаю, такого там быть не может, чтобы за январь тоже не получили и за февраль не получили. Генани до пару месяцев была задержка, переход от одной организации к другой. И вот этот период была загвоздка ввиду того, что новая организация еще не имела счет, а со старой уже ничего невозможно было оплатить. Все сотрудники были переведены с Дорекспостроя в Югосетстройинвест. Это был, по-моему, февраль месяц конец. И вот с того периода я допускаю, что есть какая-то задержка, потому что буквально пару дней назад открыли счет новой организации и только сейчас приняли этих людей на работу. То есть они выполняли работы пока по старому учреждению, у которой счет уже не активен. Загвоздка есть. То есть это... Может быть, как раз речь об этом идет. Да, может, скорее всего, об этом и идет. Но, тем не менее, чтобы не получались января месяца, то есть вот сейчас 5-й месяц начался, Ну, наверное, за последние 3 месяца. Скорее всего, 2, может быть, там 2,5 месяца есть загвоздка. И вот сейчас этот вопрос вот буквально решается. В течение вот этой недели, я думаю, что организация зафункционирует уже полноценно. Понятно. У нас опять звонок. Алло. Алло, Кусам. Алло, Кусам. Салам алейкум. Салам. Чебахтаут. Алло. Кусам, Кардар Журут. Мен так шарым Маяковский шарым. Ага. Мен гаражный. На нас это точка кусарский. Mesela podvestler uşu kanalizasyon hatunu kudu strazlar hafta. Ben katayım der hajarıstı. Ham kalan der tedgay garajtayı. Ben anjiu garaj der ney. Ben işe zarjıstı.
Маже уже шарым 35 лет. На куска таканым больница. Тамерла мана зиной маку пустонозда. Авидан. Бомбарсту зан. Уши растай даршеди ма горостикуй бойдет томох. Мама найма. Вузник форстайт хей. Ну, Это ваша компетенция. Я не знаю, что ответить. Qaqogan manan dar najgorаш. Fala شماینا بونو فکسن کد سقاو سپیциалиста شمایه سامایوی و در باشد مثلا سرجستان подрядчикта строительта Потом ми да ги вече га нина тан горошта соросту каноца сахатек соросту фала одун на баховто горош даровто. Ну, Минстрой вряд ли делал гаражи. То есть это в вашей компетенции Однозначно. точно не входит. Точно. То есть это частным образом они все делали. То, что мы строили там дом, или точнее срезали этот дом от аварийного до пятиэтажного, и там построили новый дом, к ним не относились ни гаражи, ни места парковок, то есть ничего этого Министерство строительства не делало. Кетчобун командар дуарта гаражи, вот сахиорост и территории, которые они взяли под гараж, брали, скорее всего, у администрации города и согласовывали. Или старые гаражи, которые там были, кто или разрушилось. сахи собственный, тавдеста масабаста соростойнавакта. Фала Орозга, Министерство строительства, никаман нише гаражтанакут. Звонок-то нами. Алло? Алло, Да, слушаем. Визар Тахур. Добрый вечер. Тамирован Визар Тахур. Визар Тахур. Мах журам сивкати гөрөвингай. Мана Тиргиз районы. Мана винг тингв заровары. Сол даразы қост канам. Асфальт найнавингл. Ама кафтобуны. Васмова юнявингай. Кафдаюл дар шау навинг мана расты. Нахажастам шау. Нашахара дастам шау. Ама тингв зар овари навинг. Мая инвест программа хост нашавие олазы дарғы бира қасты тапакуттом юрон мадар, иннарон мадар коллективный завлез тафафестон фаладжи ниш результат ист абун юнгдар ирон иску кавда куарама мана ашхаста растаджтил дар кавда тавар фала та худ kurba шавид ауш ведомство ишти ма кофенит шуа варис навенг ما تنگستم کورک کد گنه نیستد نکنه پروگرام منه با خستود افتنن جورنج کنه دامر شا خواستد دام نارازن نی من نیست با خود کنود شرج تایجیست بیرایو استش خجاره سلدر ما برگه کتای کت من نکفید نیکت من نیست که با خود کنی کت Бомбарстон. Штырбузник. Allron der arresteste kommunikация tayul der arresteste done der ivdu kanalizasyonu kontakte der arresteste ma nawalia shunk tayudun zasfaltированы всё надалее shunk hay баса диоставай она в забвении вот эта улочка как в деревне хотя город Тагунгума من باخوز کنود من اجزارون دادم شهر ویتران ترودا جیسی زارون دو صاف تبیر است ولدم اونگه جیو ورستم نکد گنن یاد مانن ایست باخوز کنود Бузник форсайт хей. Спасибо за вопрос. Сиукаева Уэнгденджа на 24-й год занесен, и фала Игоря Сиукаева. Я сейчас не могу точно сказать Игоря Сиукаева, кеше уфала. Другие се вифастог унгнау кеше боззоди, в такой дайтермастной боззоди, инджа буша унгдар орозджеста. Переулок буша дарджати, вай переулок дарджис. Не може биравингта боззоди имена богирима вахстар. Сколько еще улиц осталось вообще сделать? Я не знаю, сколько там еще дальше осталось. Это мы с городом дальше согласуем. В этом году в эти 3 года мы делаем 27 улиц. К концу, к завершению этой 3-летки по инвестпрограмме мы с администрацией города отработаем еще порядка там 27-30 улиц. Константин, вы сами работали в дорожном строительстве. Вы можете, как говорится, даже на глаз определить качество работы. Вы довольны сейчас качеством работы тех улиц, которые сейчас делаются?
Я даже больше скажу, что у нас качество гораздо лучше, чем оно делается, например, нашими коллегами в Северной Осетии. Вы знаете, вот и качество наших улиц можно определить одним отрезком. Это вот от конца города до Джавы, до начала Джавского района. Вот эта вся улица, то есть эта дорога вся полностью, последний раз она, когда просто даже ямочным ремонтом занимались, никто не помнит. В прошлом году. Да, но до прошлого года она была в таком состоянии. Я не могу отвечать до прошлого года. Заказчиком по этим дорогам я стал в прошлом году, в июне. И за тот период мы уложили асфальта больше, чем за средний. Мы взяли статистику по годам, и в среднем в год укладывалось порядка 2,5-3 километра на транскаме асфальта. В прошлом году было уложено 8 километров. В этом году дорожный комитет планирует уложить еще порядка 8 километров, от 7 до 9. То есть это участки как покажут себя, так. Будет рука серпантино день асфальтированный сейчас. А может кашедар участок, но это, я думаю, на встрече с вами председатель дорожного комитета уже свои цели сам озвучит. Но тем не менее они уже были запланированы месяц назад. Но принимаете же вы, Минстрой принимает? Нет. Дороги. Мы только инвестиционные объекты принимаем. То есть содержание транскама это... Нет, я не говорю про транскам, я говорю, что про те улицы, которые вот в инвестпрограмме находятся, да. Вы принимаете эти улицы. Да. И за качество, конечно, отвечаете. Конечно. У нас УКС очень высококвалифицированные специалисты, которые тщательно проверяют все процессы. И я же говорю, даже в сравнении с нашими коллегами из Северной Осетии, наши технадзоры, они более требовательны ко всему, и к качеству, и к материалам. И все эти работы, бывали какие-то моменты, когда что-то шло не так. Но вот за последние годы я не могу сказать, что качество может подвергаться сомнению. По сегодняшний день устраняют дефекты по работам, выполненным в 2019-2020 году. Были моменты, когда качество брусчатки не соответствовало. Это вот по сегодняшний день у нас стоит вопрос замены частичной на улице Санакоева, потому что завод строительных изделий при выпуске продукции выпустил частично брак. И этот брак со временем дал о себе знать, и приходится его сейчас менять. У нас звонок. Алло. Алло. Хусава. Визар Тахурс. Визар Хорс. Тамерлан. Хусам. Мене программам на успосту на просто фэнди базоны. Собственный хозяйство мои сторожисты. Бузник форсайта хай. Жиолазы галмакесен. Хажарус дост мехаст комиссия аудишан мехаст. Застой саражистандинай. На гадиш сарыстой. У коче кошеде костай венгел. Шестой школа шур. Чиласти номер. На хафта каза кузора биреге раста варш. Нартафа диткутун кришат литтер бебет. Баттарай парку хажар. Бузник форсайта хай. Частное строительство. Джабахут. Частное строительство, увы, уже давно прекращено по инвестпрограмме. Все, что было выполнено за последние годы, оно выполнялось за счет благотворительных каких-то акций, за счет соцнагрузок подрядчиков и тому подобное. То есть это тенденции, которые не были связаны с Минстроем, и уже, наверное, последнее строительство, я даже не помню, когда Министерство строительства последний частный дом строило, это, наверное, лет 7-8 назад, не ранее. И за весь этот период таких программ по восстановлению частного жилья у Министерства строительства, увы, больше не было.
То есть даже можно уже сказать, объявить об этом, чтобы они просто даже не ожидали, что не ожидали этого всего. Или же все-таки что-то произойдет? Я могу объявить это только с точки зрения Министерства Да, строительства. Минстроя, да. То есть Это вы не занимаетесь этим мы вопросом? и до этого этим не занимались, и последние, я же говорю, лет 7 точно не занималось Министерство строительства частным восстановлением. И я не вижу ближайшие 3 года этого точно нету. Ну вот весь вопрос в этом, что вот такая несправедливость, да, появилась, что те люди, которые вот ждут с 2008 года, да, вот этого решения, что и комиссия ходила, и переписывали, и фотографировали, и альбомы делали, все делали, и в результате получается так, что до сегодняшнего дня они ждут. И вот чего ждать им дальше, что, куда деваться, куда идти, куда обращаться. Потому что, понимаете, как вот получается по закону подлости, да, что вот только вот хотели сделать, и даже у нас есть несколько домов, я не знаю, даже количество не скажу, но наполовину остановились, наполовину. Начали строительство, все, замерли. Вот Возможно, у правительства какие-то программы там есть на перспективу или что-то. Я об этом пока не знаю, поэтому я ничего не могу в этом Ну, просто вот направлении сказать. это по вашему профилю, что если будет и заседание правительства, может там озвучить этот вопрос, чтобы просто люди понимали для себя, чего им ждать, куда обращаться, как им быть. И я тоже их понимаю, потому что каждый прямой эфир этот вопрос всегда задается. Каждый прямой эфир. Даже если даже человек напротив меня сидит не по профилю, по строительству, все-таки задается, потому что есть какой-то определенный крик души. И люди хотят просто для себя понимать. И я их понимаю. Но я им даже помочь ничем не могу, потому что я всегда прошу всех моих собеседников обратить на это внимание. Только вот За это. тот месяц, который я занимаю эту должность, ко мне точно так же стабильно в неделю 2-3 человека приходят с проблемами частного жилья. И, увы, мы пока ничем им не можем помочь. И этот вопрос, он периодически поднимается на уровне правительства. Но пока источников финансирования определено не будет, этот вопрос так и будет пока висеть в воздухе. У нас опять звонок. Я думаю, что это будет последний звонок, что мы завершим. Алло? Алло. Усам? Алло, саламат. Салам. Айзар Хойз. من گیرو تابول و او گلاو خجارو هاورد گیوام جوگن تابول و گیروی وای Ага. بلاس نشکای کرپوسه Усам? خالد خجارو های نیاونن چیوژلی آس کردم هاش کرپوسه بیری از ریموند کده هر اگر فلاوف که من خویا بور ریموند کردن من کنه این وست قاس کردم دیستا کنم منم نیچی در پوسه من سه سال oldum hayvanım kadma haftavcin hayvan pesin bomborun kedi. Возле Форштайт Хэй. Ну, эти вот двухэтажные дома, которые находятся по улице Тоболова, и напротив них еще 4-этажный дом Тоболова 68, которые были построены, я думаю, что в начале 50-х годов, если не раньше, в этом плане. И с тех пор, по-моему, несколько раз даже были признаны аварийными эти дома. Не знаю, у меня лежат несколько актов о осмотрах домов, и среди них я там по этим домам не видел актов на аварийность. Я смотрю, у меня половина вопросов, которые сегодня ко мне поступают, это, не хочу показывать пальцем, но это в администрацию города. И я, к сожалению, на эти вопросы ответить не могу. Я думаю, что как только на моем месте здесь будет глава города, Ну, то все эти вопросы будут непосредственно к нему. Сегодня я даже не знаю, что Даже на чем Устава помочь. 37 там есть двухэтажный такой угловой дом, который тоже признан ветхим просто-напросто. И там несколько семей тоже живут в этом доме. И я уже не говорю о тех вынужденных переселенцах, которые живут в общежитии в районе микрорайона Шанхай. То есть вот эти все моменты, которые просто всегда тревожат наших людей, что делать. Потому что я почему акцентирую на этом вопрос, только, Константин Инналович, из-за того, что вы вот месяц работаете, и к вам, конечно, все дороги ведут, потому что министр строительства звучит так. И поэтому они хотят, строительство будет или не будет, только из-за этого. И вот это ваше, то есть сейчас я их понимаю, что надежда вы.
Или так решить вопрос, или так решить вопрос. Но чтобы что-то вот, какая-то надежда, чтобы у этих людей была. Я был бы рад, если бы имел возможности помочь всем этим людям, но тем не менее у нас направленность именно по инвестиционной программе. Это у нас основное направление Министерства строительства на сегодня, это именно инвестиционная программа. 95% нашей работы связано только с инвестпрограммой. И только... Вот, Константин Иванович, вот может вот такое, что когда-нибудь произойдет, вот или какое время это может быть, чтобы вот Министерство строительства с собственными, можно сказать, ресурсами, имеется в виду строительными ресурсами, могли начинать строительство домов? Есть ли такая перспектива вообще? Потому что у нас есть сейчас завод строительных материалов. Я не знаю, какие еще нужно, чтобы хотя бы под ипотеку, под что-то вот в этом плане, чтобы люди могли понимать для себя, что вот я буду 5 лет работать на этой стройке, но после отработки я получу свою квартиру. Хотя бы вот в таком формате, как это было в советское время. Я просто из-за этого пример привожу. Я тоже остаюсь фанатом того времени. Да. Увы, Советский Союз не вернуть. Такие мысли возникают довольно часто. Часто обсуждаются вопросы ипотек. И эти вопросы очень остро стоят не только для общества, но и для правительства в целом. И по решению этих задач постоянно какие-то ресурсы расходуются, с какими-то людьми встречаются, обсуждают, пытаются завлечь инвесторов. Какая-то работа в этом направлении, конечно, идет, но пока что отдачи вот за этот год, в частности, я сам убеждал инвесторов войти в республику для строительства жилых домов под ипотеку, и в какой-то момент даже убедил в этом хороших спонсоров. Но, тем не менее, общая обстановка в мире сегодня их немного отталкивает от этого, потому что сегодня Риски есть. Высокие риски, да. И, тем не менее, мы эту работу не оставляем, мы ищем инвесторов, мы ищем возможности такого вложения в республику и готовы оказать помощь всяческую для любого инвестора, который готов предложить ипотеку в республике. Ну, давайте завершим разговор о Старом мосте, чтобы у нас вопросов уже не возникало. Внешний вид Старого моста. По внешнему виду Старого моста мы буквально вот 18 мая собираем такую небольшую конференцию от юридических лиц. Это будет там Министерство культуры, наверное, СМИ, строительство, комитет дорожный, так как они профильные. И, наверное, какие-то еще... Я не буду сейчас перечислять всех, этот момент сейчас обсуждается, но 18 числа даже те люди, которые хотят принять в этом участие, а так как физлицам мы право голоса там предоставить не можем, они могут обратиться в общественную палату, попросить место у них, потому что у общественной палаты будет там несколько мест, и могут принять участие в этом голосовании, и там будут представлены все нами по сегодняшний день сделанные эскизы внешнего вида моста. То есть их несколько? Да, их там порядка 6-8. А кто их делал, если не секрет? Разные представители сами заказывали, есть люди, которые неравнодушны к этому вопросу, они сами оплатили проект, эскиз и принесли его в Министерство строительства и просят рассмотреть этот вариант. Помимо этого у нас есть архитектурный отдел, который тоже свои эскизы предложил. Есть архитектор в управлении капитального строительства, который тоже предложил свои эскизы. Эти эскизы мы рассматриваем, но привязываем к тому проекту, который прошел экспертизу. К сожалению, тот проект, он внешне настолько непривлекателен, но технически он очень прочный, крепкий, надежный мост. Ну, вы как Мы строитель, решили вы это сочетать. согласны с этим, что прежде чем начать строительство, разрушить мост или начать новое строительство, вот всегда бывает так, что вот прямо около моста появляется большой баннер, на котором все это картинка. Паспорт объекта обязательно и должен картинка быть, этого, да. чтобы вот этих всех вопросов по поводу сносить мост, не сносить мост, может быть, вообще никаких споров бы не было. Увидели бы картинку, сказали бы, да ради бога, давайте сегодня же начнем делать это.
После того, как 18 числа мы это решим, картинка появится. А моста нет. Но мост в процессе Ну, строительства. это я понимаю, там да, вот в этом плане. Из-за этого я говорю, что чтобы не было вот этих вопросов дальнейших. что- Картинку на сегодня мы можем повесить ту, которая прошла экспертизу. И к ней претензий технического характера быть не может. Она Я очень понимаю, надежная да. конструкция. Но Красота, внешний вид архитектура. нам не нравится никому из нас, в том числе и мне. Мне даже одному из первых, кому не нравится. И когда этот мост рушили, я принимал активное участие в этом процессе, потому что понимал, что этот мост, он реально был аварийен. У меня есть все фотодоказательства того, что это понимаю, да. было. Мы это все неоднократно снимали, все узлы отрабатывали и видели, что это был единственно правильный выход, снос этого моста. Другое дело, что, конечно, хочется, чтобы вместо него был более красивый мост, во всяком случае ничем не хуже предыдущего внешне. И именно из-за этого вопроса мы поставили вопрос о изменении внешнего вида. Так как это не технический момент, а именно архитектурный, мы его можем привязать к тому проекту, который по сегодняшний день Насколько шире исполняется. будет он этот мост? Насколько? Проезжая часть моста будет 8 метров. До этого она была 4,60. 4,60. Это не Да. помешает снести вот эти объекты, которые находятся на въезде? Нет, ни один из объектов снесен не будет, но мы зайдем на территорию молодежки. То есть здание не Они пострадает. об этом знают? Предыдущий председатель комитета знал, с нынешним мы это еще не обсуждали. Я просто хочу еще последний вопрос свой задам по поводу въезда в город. Как вы его видите? Вы там По сейчас вопросу- начали уже расчищать рядом с этим мостом, горбатым мостом, уже делать какие-то... Параллельно второй мост Второй строится. мост строится. Но это тоже вопрос к дорожному комитету. Участок от Дельфина до Рокского туннеля обслуживается именно дорожным комитетом. Но как бывший председатель я вам немного раскрою карты. Мы не въезд в город благоустраиваем, а благоустраиваем въезд в республику. И я думаю, что к концу лета все будут приятно удивлены тем, что там сейчас строят под руководством Габараева Алана Георгиевича. Это мы секрет держим. Ну, тем не менее, Пусть скоро будет все это интрига, и увидят. все в этом плане. По поводу Горбатого моста, этого в микрорайоне Северный, там было поручение президента принять какое-то решение и этот аварийный участок облагоустроить. И совместно мы приняли решение, что лучше всего срезать этот угол и поставить там второй мост. И сейчас там будет двухполосное движение, то есть выезжая из Цхинвала, из республики, будут По Горбатому ехать мосту. по старому мосту, а возвращаясь в город, будут ехать по новому мосту. Тем самым два моста будут разнополосные и функционировать отдельно каждый из них, что избавит от аварийной опасности при встречном движении. А так не может получиться, что вот такая прямая дорога была, въезжала в город? Этот проект тоже есть. Это поручение президента тоже было исполнено. Был сделан проект для выравнивания этих участков. На сегодня эта дорога осталась в таком виде, потому что она в свое время была застроена там грузинским анклавом. Сегодня нам ничего не мешает для того, чтобы ее исправить. Но большинство земель уже передано в частные руки под долгосрочную но еще не аренду. застроены. Они не застроены, и сейчас администрация района ведет с ними беседы, объясняя, что территорию никто не теряет, просто сдвигаются территории. То есть у нас по оси 30 метров от оси дороги должна быть свободная территория, никем не занятая. Если мы сдвигаем какие-то участки, чтобы выровнять дорогу, то, соответственно, с другой стороны эта площадь освобождается. И администрация района сейчас занимается перераспределением этих территорий, чтобы и люди остались с той квадратурой, которую брали в аренду, и дорога была расположена в новых участках. Спасибо за то, что сегодня пришли на нашу беседу. Спасибо за то, что ответили на все наши вопросы. И мое личное пожелание вам выдержки, терпения и Спасибо, удачи. Юми Агаи. Просто-напросто. Потому что
يويرستو نورزم ما شمينا أرسطو رسوس شراشا كانوا ما بيتخيل جبخ بقوسن من بوزنك Ջաբախտաուտ։